Жена собирается в магазин. Она всегда так убегает, когда я пою на гармонии. Мой голос уже ей надоел. Как уйдет, я буду петь. Тихо догорал осенний вечер. Собирался я к тебе навстречу. Ладно, не ушла еще. Пойдет сейчас. Сейчас пойдет. О, ушла все. Пока. Ей уже надоело моей гармонии моя. Каждый день горланю на гармонии. Она как бомж ходит вокруг дома. Боится зайти. О, Господи. Вот жизнь какая. Ну ладно, сейчас буду петь. Все, ушла.